Обычные слова, Он в этот мир пришел, Как все земные крохи. Спасать страдающих людей, мир грешный возродить, Из бездны мрака к свету. слова. Он в этот мир пришел, как все земные кровь, Пришел, не претендуя ни на что. Пришел, и не хватило места в доме. пришел сам, а мне приняли его. Как лев, и место на соломе, Ты Ты шок, не претендуя шок, ни на что Шановні глядачі, вітаємо гостей в студії на першому каналі регіону. В ефірі Благодійний телемарафон Збереможу життя майбутньому. Телемарафон Збережемо життя майбутньому транслюється також і в ефірі радіостанції Чорноморська хвиля Одеської обласної телерадіокомпанії на ультракороткій хвилі, 72,92 МГц. дев'яносто Пролунала пісня Різдво виконання вихованців хору 11-ї музичної школи керівник Іреїда Камулова. Сьогодні во всім світі звучат колокола. Сьогодні праздник святителя Николая Чудотворця. Сьогодні прийнято загадувати желания, і, звісно же, они обязательно исполнятся. Хто такий святий Миколай? Він давно став символом добра і правди у немилосердному світі. Цього дня сироти особливо вірять, що новий рік принесе їм. Диво, це свята турботи і любові до ближнього, коли кожен може принести подарунок, написати лист тим, з ким не бачились багато років. Вчиться творити добро. Наш телемарфон называется «Сохраним жизнь будущему». Именно в начале лета на территорию Одесской области встреча, приехали дети из Луганской области, почти 500 человек. Это сироты. Сегодня они проживают на, в интернатах Одесской области, и наша телерадиокомпания решила поинтересоваться, как сегодня им живется на Одессе. Мы пос... Прислали туда съемочные группы, журналисты повстречались, брали интервью этих деток. И, конечно же, во время нашего телемарафона мы бы хотели привлечь меценатов, чтобы поддержать и помочь именно этим детям, детям сиротам из Луганской области. А сейчас мы представим тех, кто сегодня в прямом эфире будет работать вместе с нами. Во-первых, пресс-центр марафона, в который входят журналисты Одесской областной государственной телерадиокомпании. Они все побывали в том или ином интернате и лично пообщались с детьми. Своими впечатлениями от поездок они поделятся лично с вами. На марафоне работает узел связи 638-638. Наши журналисты принимают ваши звонки, ваши пожелания. А если у вас есть время, пожалуйста, приезжайте к нам на телерадиокомпанию «Фонтанская дорога 3». Мы вас встретим, и если будет возможность, и даже пообщаемся. Также мы в эфир пригласили чиновников, которые готовы ответить на вопросы телезрителей и, конечно же, меценатов. Сегодня в этом зале на в Одесской телерадиокомпании мы с радостью видим и спонсоров, и волонтеров, и общественных организаций, конечно же, и психологов. Сегодня они нам дадут определенные советы, и мы узнаем, каково состояние и настроение у деток. Также они, конечно, создадут комиссии и примут подарки, которые после телемарафона попадут по месту назначения. Ну и также в зале у нас сегодня одесские школьники, лицеисты, ну и, конечно же, сами детки из Луганска. Итак, марафон с уже життя майбутнему стартует. По этим адресам на Одещине ждут вашей помощи, участия, милосердия и сострадания. Здесь живут наши дети. Полюбите их, не дайте им считать себя одинокими. Напередодні марафону наша знімальна група побувала у місті Котоськ, де сьогодні живуть і навчаються діти виключно у Луганської області. 88 дітей, яким сьогодні як ніколи потрібна, бувала і тривога з боку дорослих. І саме тому благодійники зробили все для того, аби наблизити до цих дітей відчуття свята та радості. Як це було, ви можете побачити просто зараз з нашого сюжету? Святий Миколай до всіх приходить по різному. Цього разу його командою стали благодійники, волонтери, музиканти і телевізійники, які приїхали за 200 кілометрів до Котовська, щоб подарувати свято та необхідні речі дітям з Луганської області. Котовська загальноосвітня школа-інтернат, яка існує з 1961 року, прийняла до себе 88 дітей з інтернатів Северодонецька, Стаханова та Рубіжного, які влітку перебували у Сергіївці. Зараз тут живуть та навчаються виключно діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування з Луганщини. Завдяки марафону Одеського обласного державного телебачення вдалося донести потреби інтернату і дітей до тих, хто захотів та зміг допомогти. По приїзду вихованці інтернату оперативно допомагають розвантажити машини з подарунками. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко, окрім матеріальної допомоги, потурбувалася і про духовну. Ми приїхали зі, з, з єпархії Балтська. Которія этих дітей теж поздравили. матушка Лізавіта, монастиря села Білки подарила ікону. Атець Яков подарил іконки. Справжні свято допомогли створити гості музиканти. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко запросила із собою в Катовськ Валерія Цуркана, заслуженого працівника культури України, який приїхав разом з музичним колективом із Затоки, щоб подарувати не просто концерт, а цілу програму дітям та підліткам з Луганської області. 15-річний Максим Стушко згадує про дні у Северодонецькому інтернаті, які передували від'їзду до Одеської області. Под утро ну, что-то там гремело все. Ну, мы там для эвакуации вот это в подвал типа, чтобы после чего заховаться, вот готовились, там, если что, воду готовили. Максим каже, що тільки тут відчув свободу і безпеку, але найбільше бажання до святого Миколая повернутися до Луганської області, щоб у мирі довчитися до 11 класу, а потім в Одесу продовжувати навчання і стати кухарем. Після Максима на сцену вже сміловіше підіймалися інші хлопці. Українськими запальними піснями продовжилась програма, і у дітей виникла можливість заспівати разом з музикантами на сцені. Потім співаків стало більше, а всі інші підспівували в залі. І те, що саме українські пісні теж показник змін у свідомості цілого дитячого колективу. Пані Людмила каже, що спочатку діти ставились до працівників інтернату вороже, бо думали, що тут всі бандерівці, а значить фашисти, але поступово змінили своє ставлення до всього українського. 2 сентября каждый день у меня начинался с линейки, где был гимн. И уже ребята привыкли так, что они уже при исполнении государственного гимна уже сами по себе тянут эту ручку. Вы знаете, это уже много значит, когда первые это было что-то, а теперь они знают, что такое гимн. После гимна Украины уже мы сейчас перешли на гимн школы. То есть мы начали прежде всего воспитывать патриотов. Вот это вот чувство патриотизма должно быть, что я украинец. В Кутовском интернате много уваги определяют и Спорту, особливо футболу. Тож у керівництво багато амбіційних планів, бо ці діти дуже талановиті. Ваня Лазов, не дивлячись на те, що не хотів їхати з дому, за своє недовге перебування у Катовську, зміг стати одним з найкращих футболістів місцевої команди. Хотів би повернутися взагалі домой, ну і хотів би в футболі добитися вищого. А цей хлопець, один з найстарших, каже, що йому 17. Він згадує, як тільки ну, потрапив до Одеської області. Наш інтернат, як нам говорять, розбомбили. Ну там зараз ремонтують і нас поки ми сюди. Ну, не знаю, нас тут багато, але мені здається, ну і снам зі статися. нам зі слише буде Спартак каже: дякувати Богу, особисто військових дій не бачив, але чув, як поряд доносилися звуки від обстрілів. Када, от ми спали 4 часа? Там даже є видео в YouTube. Такі звуки больнать аж шкафи дрожали. хлопець. Тільки тут відчув безпеку і хоче в Одеській області і довчитись. На завершення свята діти, які позбавлені батьківського тепла, змогли отримати солодощі та мандаринки, які нагадали про близький прихід новорічних свят. Але головне, вони отримали увагу і тепло від зовсім незнайомих на початку і вже більш близьких на цей момент людей. Діти взагалі не можуть. Си зрослем то спорять там восток, запад та Діти, вони вне політики, дітям треба допомагати. Звісно, ми були просто ну. Об'язаний, розуміє, що треба участвувати, в дії, ну, в этой проблемі. Як риторично запитував Еріх Марія Ремарк, що може дати одна людина іншій, окрім краплини, тепла, і що може бути більше за це? Тож разом з небайдужими бажаємо дітям зростати в мирі, навчатись, йти до мети і відчувати людське тепло. Сбережем життя майбутньому, магазины, телемарафон. И после перегляду сюжету мы не можемо не зачитать имена тех, кто допомог тему закладу. А саме депутат Одесского областного совета Михаил Зинович Рафаевич постельное белье 50 комплектов, цитрусовый 50 килограмм, депутат областного совета Аркадий Алексеевич Губерник моющие средства и средства гигиены, частное предприятие. Курган, директор Борис Михайлович Херсонский. Консервация, огромное количество, оно исчитывается в десятках банок консервации. Оксана Витальевна Гончарук, 88 детских подарков. Общественная организация «Социальная солидарность», доставка подарков детям. Общественная организация «Дорога к свободе», Ткаченко Людмила Михайловна, сладости и посуда. Во время телемарафона мы будем называть имена тех людей, которые не остались в стороне от той беды, которая коснулась нас всех. Ирина, вам слово. А возле меня директор Котовской школы-интерната Людмила Васильевна. Здравствуйте, Людмила Васильевна. Рады, что вы сегодня смогли вырваться. Расскажите, сколько детей вы приняли еще раз? 29 августа мы приняли 88 воспитанников Луганской области. Это были воспитанники трех интернатов Луганской области. Да. Насколько дети вписались в ваш коллектив и насколько было сложно или, а может быть, и легко педагогам? Было сложно. Дело в том, что очень мудро поступило департамент освиты и науки о том, что у нас на первой... Областной. Областной, да. Да, наш. Э, э, на 1 сентября у нас оставалось наших 28 детей. И Нашли возможность, Татьяна Александровна Назовна нашла возможность 28 детей наших отдать, а сугубо 88 воспитанников Луганской области принять Котовскую школу-интернат. То есть у нас не получилось так, что это наше, это ваши Они приехали своим коллективом, где они целое лето отдыхали, и получилось так, что они продолжили работу со своими воспитателями, и плюс уже включились в работу наши воспитатели. Волонтеры-меценаты начали добрые, делать добрые дела. Добрые Надеемся, дела. что да, сегодня хочу... мы их несколько назвали. да. И я еще хочу продолжить список тех меценатов, которые Хорошо. помогли нам. Это прежде всего волонтерская группа Кати Нажевниковой, которая одела воспитанников Луганской области с ног до головы в зимнюю одежду. Они же не ожидали, что они приедут и начнутся вот такие непогоды. Они одели их куртки, теплые носки, это обувь, это шапки это рукавицы спасибо большое ее команде затем посетил нас роман маркович со своими детьми это ассоциация евреев одесской области это участники гетто это когда роман маркович приехал со своими Детьми войны, но тем детям, которые было 70 и за 70. Это была, знаете, такая действительно очень теплая встреча. Дети одной войны и дети другой войны. Удалось нам эту встречу, я думаю, Роман Маркович провести. И они нашим детям привезли спортивные костюмы, то, что нуждались наши дети. И вот мы вместе говорили, так как ребята спортивные, действительно, как у нас далеко идущие планы, что команда футболистов Котовской школы-интерната уже будет участвовать в областном. В областных соревнованиях они нам привезли форму для команды футболистов. Отличную и одели эти ребята эту форму. Спасибо, поэтому большое им спасибо. В этом зале, и, может быть, кто-то есть еще из меценатов, которые помогли Котовскому школе-интернату. Прошу вас, приходите. Спасибо, Людмила А мы предоставим слово. Здравствуйте. Назовитесь. Депутат областного совета губернатор Аркадий Алексеевич. Угу. По велению сердца, или может быть к вам обратились за помощью, как вы подключились в это движение в «Помощь детям-переселенцам»? Вы знаете, в этом движении мы участвуем уже очень давно. На протяжении очень многих лет мы являемся спонсорами Белгородского детского дома. И на протяжении еще больших лет мы являемся спонсорами Дома с ангелом. Это будущее» для детей с СРП. Мы надеемся, что дети, сироты из Луганской области найдут на одещине свой дом. И мы станем для них приемными родителями, ведь чужих детей не бывает. И это правда. Я, я хочу, что, чтобы все, все знали, что... Не, не бывает беда отдельно, это наша общая беда. Я думаю, что общими усилиями мы это все переборим, и в будущем будет все больше меценатов, которые будут помогать детям, чтобы дети могли найти себя и видеть себя в будущем. Одесса всегда будет с ними. Большое спасибо. Вас многие сегодня в этом поддерживают. И одесситы, и жители Одесской области. А волонтерское движение – это удивительное движение. Удивительные люди. Спасибо. спасибо. Они э, подключаются молодые и люди старшего поколения. И даже маленькие детки в первом классе могут помочь и хотят помочь детям-сиротам из Луганской области, которые сегодня проживают в интернатах одещины А вот у нас, я знаю, в зале есть Юрий Анатольевич Работин. Он один из первых включился и встречал детей на вокзале. Есть Юрина Анатольевич у нас? Нет. А, Ну, значит, не додался. Ему большое спасибо. Он бы мог поделиться своими впечатлениями. А сегодня мы еще хотим, наверное, подключить узел связи, да, Оля? Да, мы продолжаем работу. К нам присоединяется наш узел связи. Коллеги, есть ли какая-то у вас информация? Мы знаем, что все мы работали больше месяца, и есть телефонные звонки, есть информация. Поделитесь с нами, пожалуйста. бывают сбои на узле связи, телефонная линия перегружена, но тем не менее, уважаемые телезрители, не оставайтесь в стороне. 638-638 мы работаем в прямом эфире до 17.00, как запланировано, но мы уверены всей нашей э, телерадиокомпании, командой, которая работает, что телемарафон продолжится и после 17.00. Приезжайте к нам по адресу Фонтанская дорога 3, помогайте чем можете и каждый ваш подарок, каждое ваше доброе слово ну, будет бальзамом на детскую душу. И каждое доброе слово уже вызовет улыбку на их милом лице. По-моему, тоже мне говорили, что сегодня подключились угу. к нашему телемарафону э, волонтеры из организации «Дорога к свободе» и «Социальная солидарность». Есть они в студии? Здравствуйте, мы рады вас видеть. Прошу вас к микрофону. Если можно, пару слов, впечатления. Э, в чем состояла ваша помощь? Добрый, добрый день. Я хочу поделиться теми ощущениями, что что я увидела. Вы знаете э, и и боль и и радость и, и какое-то ожидание от той встречи, что я видела. Мы приехали, мы работаем с, с этими переселенцами с июля месяца, когда случилась беда, мы включились, так мы занимались инвалидами, многодетными семьями. И, конечно, когда беда, беда наступила, мы включились активно в эту работу. А с Котовским интернатом получилось, что мы нас пригласили поучаствовать в этом марафоне. Когда мы приехали, я пригласила коллектив, который бы немножко развеселил эти детей, понятно, что Дети нас встретили сначала, знаете, так осторожно, изучающие, как будто мы приехали что-то брать у них, а потом и я вам хочу сказать, что на контакт дети шли непросто. В течение полтора часа программы детской, а мы привлекли детский коллектив который поставил концертную программу, которые были игры, читали стихи, танцевали. Дети сначала не участвовали. Пришлось нашим волонтерам этих детей, будем говорить, приглашать. И через полтора часа дети начали активно участвовать, поняли, что мы приехали с добром, приехали их как бы навестить и включить в эту работу. И э, после того, конечно, они уже в конце программы они приходили, говорили большое спасибо за то, что им устроил такой праздник. А вообще я вам хочу сказать, что вот в этом интернате то, что я увидела, э, существует проблема. Спортивный зал и актовый зал в ужасном состоянии. Нам пришлось искать помещение, где провести этот вечер. И я не знаю, есть ли тут э, чиновники Одесской Области. Я хотела бы обратиться и к губернатору и председателю областного совета для того, чтобы смог, помогли произвести ремонт этих помещений. Ведь спортзал это здоровье наших детей, Ак актовый зал мы развиваем детей, разными концертными программами. И я бы хотела в следующий раз привести туда коллектив, чтобы там было все нормально. И нормальный зал, и нормальный коллектив, и, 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 и дети, конечно, по-другому бы относились и к нам, потому что было как-то так немножко неуютно. Но праздник нам удался. Но я хочу сказать спасибо большое Одесситам и тем людям, которые помогли провести мне этот праздник. Это заслуженный артист Украины Валерий Цуркан, который руководил этим праздником. Ведь не так просто было расшевелить этих детей. Это мэр Затоки, который нам дал транспорт для того, чтобы мы приехали туда. Это э, э, председатель Саратской Райпоц Союза э, Атанас Василий Семенович, который тоже нам помог. Большое спасибо за чуткое сердце и за то, что эти люди откликнулись на, на беду других людей. Спасибо. Спасибо. Прошу, поддержите нашу ну, тему. Да, социальная солидарность. Мы поучаствовали. Это всеукраинская коллегия людей с ограниченными возможностями. Мы узнали об этом хорошем деле решили поучаствовать, чем могли. В основном на нас выпала возможность собирать все, что меценаты, люди, организации э, готовы были дать, но это нужно было доставить. Эта работа сложилась из усилий нескольких людей и организаций. Во-первых, нам выделил депутат городского совета Олег Этнарович как раз недавно автобус для того, чтобы мы могли помогать людям, инвалидам, детям, которые вынуждены были покинуть территории Востока, Донецка, Луганской области. И как раз у нас появилась возможность этот транспорт использовать. И так вышло, что... Наш друг и партнер организации Форпост Одесса Максим Тимотин. Он как водитель взял на себя такую простую работу, хотя человек как бы активно участвует в общественной деятельности. Поехал туда в том числе, и он бывший воспитанник этого интерната. И он как бы поработал как водитель, и как грузчик, и как человек, который мог общаться с сиротами. И все это объединенный, объединенный труд одесситов, который направлен на то, чтобы помочь людям, которым сегодня нужна, нужна помощь. Нам было приятно помогать. А, объясните нашим зрителям и гостям студии, иногда если кто-то не понимает, как совместить волонтерскую деятельность и основную работу, как успеть ведь в сутках только 24 часа. Я думаю, что главный ответ на это про желание. Все-таки желание. Если у человека есть желание, он может пожертвовать каким-то личным временем, каким-то своим ресурсом. Какие-то отодвинуть дела, можно даже отпроситься с работы. Именно желание, открытое сердце, желание помогать, я думаю, это ключ к ответу на этот вопрос. Поэтому нам было, мы были рады поучаствовать. Нам очень приятно, что Одесское областное телевидение организовало такое мероприятие. Спасибо вам и всем, кто как бы, этот проект придумал. И я надеюсь, что он не последний, потому что Конечно. в действительности все знают, что страну сегодня в этих вот обстоятельствах во многом поднимает... Люди, именно гражданские люди, которые по своей инициативе взяли на себя множество проектов, которые помогают в той или иной мере в тех проблемах и военных, и в переселении и так далее, Спасибо. которых много. Волонтеры решают только частично сегодня проблемы. Но наш марафон продолжается. Мы надеемся соберем определенный. У нас есть телефон и звонок, если можно, включите узел связи. студии, уважаемые телезрители. Хочу сказать, что и одесситы, и жители области уже прильнули к экранам телевизоров и внимательно наблюдают за тем, что происходит здесь в нашей студии. Об этом свидетельствуют многочисленные звонки, которые мы уже успели получить на прямую телефонную линию нашего марафона. Люди звонят и благодарят за то, что мы вот так глобально, масштабно подняли очень важную тему, тему милосердия тему, которая, вопреки трудностям, с которыми мы сталкиваемся каждый день, заставляет нас заглянуть внутрь себя и найти там теплые струны и поделиться этим теплом, этой заботой с теми, кому это тепло так необходимо. И вот я хочу поделиться еще несколькими звонками, которые уже поступили от женщин, от матерей, которые не просто благодарят, которые не просто сопереживают главным героям нашего марафона и готовы помочь. Они готовы отдать свое самое, самое ценное, свою материнскую заботу. Они хотят усыновить детей-сирот, которые приехали к нам из зоны АТО. И вот я всех не буду озвучивать, но хочу озвучить одну семью, семья Бондаренко, Александр и Наталья из Саврани. Они хотят усыновить сразу двоих, дочку и сына. Это действительно очень волнительно, и вот я пытаюсь передать вам вот это настроение. И здорово, что есть такие люди, что они готовы подарить новую жизнь, подарить свое тепло вот этим детям и подарить им светлое будущее. И вот у меня вопрос от их имени, гостям студии, может быть, они смогут ответить нам, могут ли они усыновить этих детей, и если да, то какова процедура?